Сейчас хочется сделать свечку такого формата. Стараться прям ограничиться словами, высказать, наверное, самые важные, ценные, действительно те слова, которые хочется сказать. Это может быть просто разброс слов в хаотичном порядке, может быть какое-то цельное сообщение, цельная фраза, имеющая какой-то смысл. Давайте представим, что это костер, огонь мыслей. Вот мы все смотрим на него и вот посылаем все свои мысли, позитивные, негативные, любые, впечатления, эмоции, чувства. Вот все, что хочется сказать, кидайте все слова вот не вот на камеру, а именно вот в огонь. Давай, Сонечка. Не знаю, что сказать. Не хочу ничего сказать. Мне здесь нравится, я хочу тут остаться надолго. У меня нет слов. Одни эмоции. Радость и грусть. Жалко, что мы скоро уезжаем. Еще вот эта свечка. Реально грустно, что мы уезжаем скоро. Мне очень понравилось, и я бы сюда еще раз. Милая свечка. Ну, мне здесь нравится, в принципе, но я до сих пор жалею, что тогда не намазала шинчичным кремом, у меня так горело. Загадывай желание. Это мой персональный тортик, я, конечно, забыла ложку. С днем рождения! С днем рождения! Сравнивали год предыдущий с этим, поняли, что там насыщенная программа была в прошлом году, в этом ты нам облегчил, за что вам тебе спасибо, очень классно. Это правда дало вот этого отдыха, которого хотелось, это круто, это классно, но было как-то больше негатива, мне так кажется. Но это та же эмоция, какая бы она ни была, это все равно хорошо, я тоже не хочу уезжать. Здесь по-своему классно. И со всеми типа хочется побольше пообщаться, кого-то больше узнать. 27 человек, такое редко, а хотелось бы, чтобы было чаще, наверное. Все равно классное место, так или иначе. Кремом не надо мазаться и Мухина не опаздывать. В принципе, мне нравится, комфортно, в каких-то моментах, может, нет, но нравится, что программа такая свободная. А если в общем говорить, получается, что все по каким-то своим кучкам, и когда, может, от кого-то хочется какой-то поддержки, они уходят и оставляют там, кого-нибудь одного. Просто хотелось бы, чтобы мы были, правда, все более сплоченными. И можно было подойти за каким-то советом, просто так, или поговорить по душам. Я тоже не хочу уезжать. Я бы побыла здесь побольше и просто отдохнула без мероприятий. Много всего произошло за эти культуры. Этот период был очень, скажем, эмоциональный. Все было в балансе. Мне здесь нравится. Многие нашли для себя каких-то новых людей, с кем-то начали больше общаться. Уезжать не хочется, хотелось бы еще немножко остаться здесь. Все классно. Мне все нравится. В этом году на море мы были гораздо больше. Даже получилось покататься на банане. Было много выступлений. Как мне показалось, они были более хорошими, чем в прошлом году. Этот год был однозначно лучше, чем в прошлом году. Из негатива. То, что меня под глаз сегодня на море медуза ужалила. То, что выступил. Мне сегодня котенка ждали с всеми его принадлежностями, а негатива нет. Эмоции, контраст, доверие, разочарование, слезы, грусть. Это грустно, потому что мы уезжаем, в принципе. Выступили классно, не знаю, мне понравилось. В целом все хорошо. Все. Вообще у меня нет... Что именно прям сказать. Но я ездила 3 года подряд. Мне кажется, что этот год он самый атмосферный, самый веселый, что ли. В этом году мне больше всего понравилось. Каким-то самым год я не могу назвать, но я могу отметить то, что в этом году что ли было больше беготни, мы не опаздывали, мы не успевали, мы четко по времени и много всего делали в заднем плане. Просто нечего нам больше терять, все на полностью в хорошем суде, любовь победит, и спасибо за все. Вы истратите темнота, боязнь чего-то, время сна. Другая частная атмосфера, но с ними это не проблема. Приятно было находиться, но злой срок находиться. Давай сидеть, давай дымить.
чтобы вновь все это обратить. Из негатива есть медуза, а так лишь смех меня мутузил. Ночь, улица, фонарь, аптека. Бессмысленный и тусклый свет. Живи еще хоть четверть века, все будет так, исходу нет. Умрешь, начнешь опять сначала, и повторится все как встарь. Ночь, ледяная рябь канала, аптека, улица, фонарь. Ну, вы все видели мои эмоции радости, как это было на «Алых парусах» на сцене, как это было в Казани после карантинного выступления. Я думаю, вы многие понимаете, о чем я говорю. Сегодня точно такие же эмоции я испытал не от радости. Впервые, наверное, непонятно почему. Либо я очень стал сентиментальным, либо, наверное, усталость, либо ожидание реальности, ожидание проблемы. Ну, короче, не знаю почему, но сегодня меня что-то нахлестнули эмоции. Я не знаю, что не так, но мне не хватило дружности на сегодняшний день. Но опять же, да, это, возможно, ваши ожидания, ваши проблемы. Лично я ловил себя на мысли, что я устал ничего не делать. Может быть, вы, наоборот, реально кайфовали от того, что, господи, наконец-то у нас нет ни тренировок под солнцем, ни каких-то туда с класса, в этот сюда, это сюда, это туда, добежать сюда быстрее, господи. Грустно, что реально мы уезжаем, и я бы с удовольствием остался вторую смену. Понятно, что без всяких там ссор, скандалов или чего-то там, болезней, травм, это, блин, никуда не деться, это нормально, это жизнь. Рад, что действительно у нас вот, блин, костер сейчас. Такого не было никогда, что мы на море с вами больше ходили, чем когда-либо, да, мы раз приехали на море, что у нас казаки-разбойники были, что у нас, возможно, завтра еще какие-нибудь игры будут, если получится. И если вы все говорили вот именно вот про такую движуху, да, вот, посидеть вместе с коллективом, либо поиграть какие-то там, да, как выразились подростки, в молчаливые игры, ну, значит, ну, блин, неправильно я понял. Вот такая движуха мне нравится. Я за такую движуху, вы сами знаете, как я за это таких. Смотрел на календарь, было 30-е, и думал, господи, еще столько дней. Что еще можно сделать? Вот 1, 2, 3, 4 и охренеть. Я очень рад, что она состоялась поездка, потому что действительно было вообще непонятно, будет она, не будет, кто едет, кто не едет до последнего. Я очень рад тому составу, который здесь находится. Спасибо взрослым за помощь, за поддержку. Ну все, началось. Все, это мое умение играть на гитаре закончилось. Пранк был. Это пранк кузнечиком был. Что я не умею играть, а потом бахну. Ой, понятно, короче. Ну, очень хорошо. Все, в принципе, что, собрались? Я так сейчас поиграю для себя. И опять до звонка не узнав ничего о нем, не поняв ничего о себе, снова трубку то срывает, то кладя на рычаг. В 7:30 на пушке, хотя валит бульвар дождем, хотя валит вода с небес, и ты с самого начала знала, все будет так. Немного пьяный, но такой кайфовый, немного грустный, но безумно нежный, немножко странный и чуть-чуть небрежный, таким она его увидит снова. Немного пьяный, но такой кайфовый, немного грустный, но безумно нежный, немножко странный и чуть-чуть небрежный, таким она его увидит снова. Я давно не играл, ребят, простите меня, пожалуйста. Это было замечательно. Алекс, пой. Давайте вы играйте, мы все поем. Давай. Алекс, глянь аккорды, пожалуйста. Мы спустя час. Первую строчку и первый аккорд нужен. Ой, я ее батарейка. Ой, я ее батарейка. Холодный ветер с дождем Усилился стократно. Все говорит об одном, что нет пути обратно. Что ты не мой лопушок, а я не твой Андрейка. Что у любви у нашей села батарейка. Ой, я ее батарейка. Ой, я ее И тогда я все рассказал, и про то, как был на войне. И один из них крикнул: «Врешь, музыкант!» И ты прижался к стене. Ты ударил
Первый тебя так учил отец с ранних лет. И еще ты успел посмотреть на окно. В это время она погасила свет. Таким придурком в легких тает дым, и над заливом запомни ты меня таким, таким счастливым. Там по-другому счастливым и заливом сначала. Видеть свет, и как посчитал бы можно жить, мечтал. И вот однажды Реально бывает? Сам себе сказал, я выбираю жить в кайф. я выбираю жить в кайф. Как дела? Все хорошо. Время без 10:04. Покажите сердечки красивенькие вот так. Не мочи. Очень красиво. Это был непростительно высокий полет. Акробаты разбитых надежд срываются вниз, чтобы не стало вырваться из западни. Выход один. Когда меня не станет, я буду петь голосами своих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей, голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу, Ухожу красиво. Районы, кварталы, жилые массивы. Я ухожу красиво. Районы, кварталы. жилые массивы. Я ухожу красиво. Как ты бормочешь во сне, Как ты бормочешь во сне, как говоришь обо мне. как говоришь обо мне. Не бойся, мы наедине. Не бойся, мы наедине. Я скрою твой каждый секрет. Скрою твой каждый секрет. И Все эти мелочи, из которых ты собрана, я люблю их, так, девочка. остальное мне наплевать, что скажет мама. Когда увидит нас с тобой, это неправда. Мы не поедем домой. Мы на самом деле на необитаемом острове и не можем уже с него выйти 3 дня. Труд кто копал? Оля получает, да? Мыться же мы не будем, я так понимаю, завтра за Пашком мы нормально пойдем на сценку. Если путь по бревну. Надо отсюда просто начинать. Так это нельзя делать. Время 4:36. Пойдемте. Наш день закончился. Начнется он через 4 часа. Это был непростительно высокий полет. Одного из тех, чье имя не запомнил никто. Только старый мамин фотоальбом помнит о нем.